UA, про Ракеты Джаз могут запускаться с точек рядом с северной границей Украины, что позволит наносить удары по военным объектам в таких российских городах, как, например, Воронеж и Брянск. Вот такое количество войск, которые как я понимаю, из-под границы Белоруссии приблизилось к нашим границам и перешло. А, могло ли быть остаться незамеченным передвижение такого количества войск? И, есть, и у нас? Ты тысячу... все понял? Отличный вопрос. Прекрасно. Могло Спасибо быть, за тогда... не могло тогда... быть незамеченным. Не могло. Не Вчера могло. как раз мы говорили на эту тему, я а потом, теперь да. представим себе ситуацию. Вот вы начальник генштаба, а я ответственный Она... за разведку или один из офицеров Главного оперативного управления. Прихожу и докладываю. Ты же генерал армии. Вот мы заметили передвижение э, сил противника вдоль границы в сторону Курской области от того места, где они сосредотачивались на границе против Белоруссии. Разрешите какие-нибудь меры принять? Какие меры? Они что, на нас? Атаковали, пересекли границу? Нет. Вот тебе ответ. Ну, мы они ответили же... на вопрос, не могло быть незамеченным, второй да, вопрос да, я понимаю, где-то наши спутники должны быть где-то наша разведка должна работать но все равно, да. такое а где наши спутники, а наши спутники где, хотите в Ригу, да такое количество вод, конечно не, не, не просачивались но уже, 5, 5, 5, 5. уже начинаем воду уже толочь, говорит это, не это могло... толчение воды, точно да. ну, незамеченным заметили понял, Замечили, Заметили, еще месяц назад говорили о шести бригадах. Ядрит, ты да. в вдрит. Был на курском направлении, был на обоих флангах, видео глазами. Информация о том, что противник планирует нападение на Курскую область, нашей разведкой докладывалась за полтора месяца. Где-то по разным оценкам, за два, за полтора Генеральный штаб эту информацию, включая начальника генерального штаба, эту информацию проигнорировал, сказал, что она ложная. Еще почему это так получилось? У нас нехватка личного состава. Теперь, ну, это было известно давно, внутри, тем, кто, тем, кто знает, сейчас это очевидный факт. Нет людей просто так, чтобы расставить их вдоль границы, и они у нас стояли везде, и мы были бы уверены, что враг где не сунется там он не пройдет. Нет такого у нас нет. Это объективное, реальность. Очень много населения у нас значительное количество населения, скажем так. У нас брошено в тех населенных пунктах, которые непосредственно к точкам соприкосновения с противником находятся. То есть я это видел, там был и там там мерняк присутствует. То есть его никто не вывез. Там есть мерняк. То, что я увидел, я сделал такой вывод, возможно ошибочный, но тем не менее что противника до конца, соответственно, войны мы с Курской области не выкурим. Просто не выкурим. А, то есть это все останется у нас до конца войны вот это вот замес в Курской области. Почему? Потому что противник опять же уклоняется от прямых соприкосновений каких-то. Ну, в населенниках в определенных он упирается, но в основном уклоняется, и если что-то его где-то начинают давить, он хлоп и отскакивает в лес. А в лесу его там хрен найдешь. Ну, они, они рассыпаются, они. Очень сложное мероприятие, их там поймать, вот. Тем более, что если там глубоко пойти, можно, если пехотой пойти, то не знаю, на мины можно налететь, а техника или как-то еще, то там тоже есть противодействие, можно потерять очень много сил. Поэтому э, субъективно из этого всего я сделал вывод, что вот эти качели у нас останутся до конца войны. Заявление о том, что мы в выбили. Э, Выбили противника из Курской области, мы можем услышать разве что в конце концов субъективно, вот, наверное, только от Герасимова, и то это будет под вопросом, будет ли это соответствовать э, действительности. А мы долучаем до разговора Миколу Маломужа, генерала армии Украины, голову службы зовнешней разведки Украины в Минулому. Пане генерала армии, слава Украине. Героям слава. Пане Миколу... Харків завжди був під вогнем російським, завжди його обстрілювали. Але крайній тиждень те, що відбувається, з такою люттю, настільки інтенсивно. Зараз ми маємо повідомлення про близько 18 балістичних виходів власне на Харків. Чому вони це роблять? Які їхні можуть бути аргументи? Якої мети хочуть досягнути Харків знаходиться в тій зоні дій? Де вони можуть піднімати літаки тактичного рівня з кабами, наносити ракетні удари е з ракетними комплексами, також, е також с 300 С 400 тобто коїти е акції терору. Один з методів, поряд з тим, що Путін дав завдання прориватись на покровському, турецькому, кранаторському напрямку, не рівшись на Курські події, на інші фронти о, для того, щоб нові території, це подавити дух українців. І саме терористичні акти це сьогодні метод роботи. І після 24 серпня він розпочав ці удари по всій нашій державі, задіючи сотні ракет і сотні безпілотників. Це загальний терор, щоб українці страждали, були без е, забезпечення електроенергію. Ну, гинули відповідно величезні жертви, і під цим приводом вимагали від України е, в цілому від керівництва нашої держави проведення переговорів. На умовах Російської Федерації Росія це веде системно, але способом теристичних дій. І Харків це є одним із е, таких центрів, де вони можуть використовувати всі засоби, О, тому що проти кабів авіації дуже ну, мало цього є систем протидії, особливо проти ракетних ударів е, типу С С-400. Це швидкодіючі ракети, які летять декілька хвилин, то тобто й секунди до Харкова. І розуміло, це великі жертви, тому що велике місто, великі так сказати, площі, де вони можуть наслідок по людям, по житловим кварталам, по е, лікарням, відповідно по школам се було зараз е, будуть йти е, діти до школи. Ну зрозуміло це буде створити зону такого знаєте, терору і страху, як вони рахують. А чому Путін саме Харків? А чому не Херсон, чому, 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 чому не Миколаїв, вбивства, пане модель е, схоличного пливу? Чому саме Харків обрали для себе? Тому що простіше туди досягнути, тому що ми маємо інші прифронтові міста. Але чомусь останній тиждень саме Харкова найбільше дістається. Вони обирають якраз цілі так сказати, поетапно. То був Краматорськ, пам'ятаємо, то було Торецьк, де великі були жертви. А Харків постійно знаходиться в зоні дій. періодично. В них немає скільки сильних засобів, щоб постійно носити удар тільки по Харкову. Але була одна причина важлива. Коли вони носили удари ракетами с 300 і с 400, американські наші колеги дали дозвіл бити атакам саме по цим пусковим установкам, і удари по ним зробили паузу. Росіяни були в шоці, тому що були знесені ці структури при фронтових зонах з боку Російської Федерації, де вони не очікували. Разумею, сейчас они ситуацию, а теперь продолжится уже при допомоге. США. Таки заговорили о передаче дальнобойных крылатых ракет JMM-158 «Джаз». Байден, якобы открыт передачу их Киеву. Пентагон уже работает над решением, которое позволит Украине запускать ракеты с ее истребителей, сообщает агентство РИА.